Что, ты уже вышел из плена? Похвастайся своим новым жильем. Покажи, какой у тебя красивый дом. Да? У Николя теперь дом после косметического ремонта. Посмотрите, у него появились окна. Да, он гордый этим теперь. Вот. Очень красивая у него входная группа. И в целом Николя доволен. Но еще бы миску наполнили, да? А в домике по-прежнему тепло и сухо. Так, Николя, все, подожди. Ты так и не умеешь свой дом рекламировать. Сейчас я покормлю.